12 ночи, без 5, без 7 минут. ЖК «Салют» у нас льют бетон, шум, гам, треск, и так каждый день. Работники все на крыше. Если вот еще, может, слышно будет. Ого, дум, это насос качает. Они все там ходят, всем наплевать вообще. Работает 2 крана. Живем как на стройке. Вот это Ставрополь, ЖК «Салют».